Недостаток этого всего – это то, что измерения нужно делать хотя бы на протяжении 1 года. Хотя бы на протяжении 1 года. Естественно, такие установки ставятся там, где планируется ставятся большие ветропарки. Как вам же это сделать в домашних условиях? В домашних условиях у нас есть просто специальная программа, с помощью которой мы можем измерять ветер на разной высоте. Да, это стоит денег, а это что, по-вашему, блядь, стоит бесплатно или что? Вы только год времени потеряете на это все. Поэтому подходите с умом к установке ветрогенераторов. Тогда будете довольны. Поставьте лайк и подпишитесь.